Все нормально, пустового, ничего страшного. То есть все 12 человек в составе. Он сейчас начинает тренировку. Посмотрим, в каком объеме завтра сможем его использовать. Но желание есть. И если вы слышали, я начал тренировку, говорю, жалко, что завтра все заканчивается. Потому что вроде так уже как-то за два месяца мы как большая семья и... Привыкли друг к друг другу, к разъездам, к этому образу жизни, который мы ведем. И жалко, что это завтра будет заканчиваться. Мне кажется, что команда сейчас в нормальной готовности, уверена, мобильна. Все в порядке. Ну, конечно, все профессионалы, все взрослые люди все понимают. и Самое главное – это психологический барьер преодолеть, потому что Команда Словения уже там, они будут играть расслабленно, при любом результате они уже там. А нам надо выигрывать, поэтому тут будем работать, все будет нормально. В первую очередь не получилось э, нейтрализовать сильные стороны их. Это первое, мы говорили на собрании, это львину долю очков они забывают с быстрого прорыва или с быстрого нападения. То есть мы не смогли остановить переход от защиты в нападение. И это была проблема очень большая. И не смогли справиться с Драгичем. Мы вроде бы с Гороном справились, а с Зороном не справились. То есть, ну, на сегодняшний день двух игроков не будет, насколько я знаю информации. Не будет э, Драгича и не будет э, Плазича. А остальные приехали, поэтому у них широкий состав, есть молодые игроки, интересные. Так что, я думаю, это произойдет без, для них произойдет без Очень тяжело, конечно, очень тяжело ездить с двумя перелетами. Мы играем, получается, четыре игры играли на выезде. Ну, для примера просто говорю, что сборная Болгария играла три подряд матча дома. Я не понимаю, как это жеребьевка делается, но самые ключевые матчи Болгария играла дома три игры. А мы играли четыре игры на выезде. То есть равноценно, ну, равноначально мы не в неравноценных условиях. Но нам не привыкать, поэтому я думаю, что за то время, которое команда сейчас провела, и мы имели тренировку на следующий день после игры, после Косова, у нас был тренажерный зал, все игроки пришли и работали, поэтому я думаю, что мы в нормальных кондициях. И у нас широкий состав, если вы посмотрите по статистике, больше 25-26 минут практически никто не играет. Редкий случай, там под 30 минут кто-то играет. Стараемся использовать большую ротацию и... И если вы заметили, у нас нет ярко выраженного лидера, на который там постоянно из игры в игры дает стабильный результат. Мы ищем, у нас все игроки индивидуально сильные. И кого пошла, сегодня игра, ищем тех людей. У нас есть график. Сегодня тренировка в 4 часа, то есть для нас это тоже удобное время, как и игра. Поэтому утром тренировка и вечером днем игра. Вот даже не так много зрителей было в Литве, но поддержка, безусловно, она существенно вот мы играем практически ну, э, на чужом поле четыре игры играли и приходим внутри игры и, и полный зал и болели против нас конечно хотелось бы чтобы пришли и поддержали ключевую игру поддержали команду поддержали украину очень Это сложно я... подсчитать если вы мне подскажете я с удовольствием бы есть тут кто подскажет я знаю что ну, вы очень самом деле дос... очень, очень много вариантов и мы... поэтому я говорю и такая ситуация что можно и проиграть две игры всего а в другой подгруппе команда проиграет три игры и попадет. То есть, мне кажется, он там немножко неправильно это сделал, но не мне решать. Поэтому не считал и настраиваемся только на победу. Не, ну, я удивлен, ну, честно говоря, да. Но... Я привык считать, а не от кого не привык зависеть, я привык считать, что все, все зависит от нашей команды, а не от кого-то другого.